Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такие вот водоемчик. Такие вот водоемчик. Цикавенький. Покидать поисковый магнит. Рядышком трасса, машины идут. Такая вот местность. Уже трошки покидал поисковый магнит. Ще покажу які находки були перед цим. Перед цим дало таку от штучку на поисковий магніт. Загнетушителя всередині железячка. У мене поїсковий магнітик слабенький 200. І то він не міг а друга взяв попользуватися. Таку от штучку дало. все такие же пластины вытаскивать Одна за одной Такие вот пластинки Такая вот находочка Блесенка проскочила Такая вот находочка На поисковый магнит Зачетная находочка Так такие вот две монеточки. 5 копеечек 2008 года. И 5 копеечек 2007 года. Ну а еще видео решил заснять, то что все. Вытащил поисковый магнит, называется. Скільки сразу мелочи на нем. Да. Пять копейчек 2011 года. Скільки монеток за один раз. Одна, две. Оно аж. цим покрылась. Тоже пять копейчек. Какого года? 2008 года. Одна, две. Три. Пять копеечек 2009 года. А на вот уже чешу. Три монеты за раз. Четыре. Ну наводятся що. 2 копійки 2012, а не одна. Одна копійка 2012 року. -го ще одна монеточка. Ого! хоч хоть магніт 200-чков вс на все. копійки ще це одна копійка 2009 року. -го Такі от находочки. Ну що, продовжимо наш к магнітам. То, что интересно будет дальше попадаться, все буду вам показывать за один раз. Пять монет за один раз. Хоть и наши, хоть и ходячки. Сейчас наживо покажу, что за монетки. Четыре ну, пятака. Охренеть. На поисковый магнит. Сейчас разберемся, что за монетки.

5 копеечек. Ого, пристало, хрен надорвешь. 5 копеечек. 2008 -го года. Такие вот находочки. За раз провел магнитом. 4 монетки. Перед 7-5 Р4. Ну что, шукаем дальше. Только что еще разочек закинул магнита. Провел. И что я наблюдаю? Еще одна монетка она на магните. Весы Полностью весь процесс заснять не может то что рук не хватает. На телефон снимаю. Опа, сейчас. Монеточка. Опять пятерочка. Пять копеечек. 5 копеечек. 92 год. Налет такие у есть. Жесткий. -да. Ну что, буду кидать дальше, какие будут находки, все буду вам показывать. Друзья, вытаскиваю магнит и опять наблюдаешь, на нем монеточка висит. вот монеточка сейчас побачим что вон эта монеточка такая цікава 2012 год и у нас одна копеечка в студии такая вот находочка друзья опять дотаскиваю магнитик до берега и наблюдаю, что на магните куще монетки есть. Такие вот монетки. Что за монетки? 5 копеечек 2005 года. Такая вот монетка. И 5 копеечек 2011 года Такая вот монетка, две штучки за один раз. Опять, друзья, вытаскиваю поисковый магнит. И наблюдаешь, что на нем и две монеточки висит Сейчас потом давай за монеточки. 5 коттейшек 2012 года. Такая вот монеточка. И 5 коттейшек 2011 года. Такая вот монеточка. вот две монеточки. Друзья, еще разок закинув, вытаскиваю поисковый магнит и наблюдаешь, что еще одна монеточка на нем. Пять копеечек. 2008 год. друзья, сегодня поисковый магнит, наверное, бьет всем рекорды по монетам. Ну, еще пачка монет. Сейчас будем дивиться, что за монет. 5 копеечек 2007 года. Раз. копеечка походу 2012 года два Ого. ну и пять копеечек еще одну. 2008 года такие вот вы вообще Зарос. А мне на поисковый магнитик дал еще одну монеточку. Сейчас будем думать, что у за монеточка. Пять копеечек. 2006 год. Такая вот находочка магнита. Дотягиваю опять поисковый магнит. И наблюдаю, что там еще висят монетки. Сейчас брендуется, что за монетки. Еще одна 5 копеечек 2009 -го года. Такая вот монетка. Алло, не дервешь? 5 копеечек 92 -го года. такая вот монетка. Патини веки. Речка И одна копеечка. 2008 года. Да, так скоро на этом месте все да. Он Опять, друзья, дотаскиваю поисковый магнит. На не место, а копилка какая тут, ей богу. До берега. И опять. Три монетки на магните. Пять копеечек 2009 года. 5 копеечек 2011 года. Я да. как до вечера все года пособираю. 5 копеек 2 одну. 5 копеек 2005 года. Да, еще три монетки. С одного улова на поисковый магнит. друзья, дотаскивающий магнитик. Наблюдаешь, еще одна монеточка есть на нем. Сейчас будем думать, а что за монеточка. 5 копеечек. 2009 год. Такая вот монетка. Опять даю поисковый магнит до берега. И что я наблюдаю? Что там еще есть монеточки. Сейчас будем делать, что за монеточки такие. 5 копеечек. 2008 года. Ого! Ого! Фу, не вырос. Одна копеечка 2011 года. Ого! Чай, я дырву покажу, что за монетка И Пять копеечек 2010 года. Такие вот еще три монеточки за один раз дало. Доложу поисковый магнит до берега и опять наблюдаю, что там еще есть монеточка. Сейчас грандируется, что она за монеточка такая. Ого, пристало. Не отдаришь 2010 год. Одна копеечка. Такая вот находочка. Опять, друзья, доложу поисковый магнит до берега и наблюдаю, что там монеточки на нем. Сейчас будем дивиться, что за монеточки. 5 копеечек 2012 года. 5 копеечек 2009 года. 2 копеечки 2010 года ну и 5 копеечек 92 года еще за один раз 94-го все упало 4 монеточки еще за один раз друзья, еще раз довожу поисковый магнит до берега и наблюдаю такую вот картину. Монетки. 5 копеечек 2009 года. 5 копеечек 2005 года. 5 копеечек 2011 года и копеечка 2010 года 4 монетки за один вылов таких вот дало а кто не верит, что стики можно наловить на поисковый магнит в конце видео все монетки покажу можете посчитать Друзья, довожу до берега и опять наблюдаю что на поисковом магните монетки. Пять коп 2005 года. Пять коп 2007 года. Так а вот в...

Интересно так, 2007, 2008, 2009. Пятый только не вписывается. Таких хоть 4 монетки за один раз. Дотаскиваю магнит до берега и опять наблюдаю, что на магните монетка. Сейчас будем смотреть, что она за монетка такая. Пять копейщик 2010 года. Такая вот монетка таскаю до берега поисковый магнитик и наблюдаю, что тут и монеточка, и железо. Ого. Угу. Грузок чей-то донки. Так, и вот железо. Звук тот то от донки. Такая вот монеточка. Ох, монетка. Все невизмаш. На копеечка 2010 -го года. И опять, друзья, довожу поисковый магнит до берега, наблюдаю, что там монеточка. Пять копеечек 2009 года. Такая вот монетка. И опять довожу до берега. И опять на магните находочка есть. Монеточка. 5 копеечек. 2012 года. И опять, друзья, доложу до берега Наблюдаю картиночку. Есть монеточки на поисковом магните. А кидаю все время на одном месте. На таком. Вот так. Так и кидаю. И все, нах... все монеточки оттуда. Між цими двома очеретиками і так кидаю метров 20 наверное, 30 від берега Всі монетки дає в одному місці Зараз будемо дивитися що за монетки Пять копеечек 2010 -й. Раз. Копеечка 2007 до да. дотягнул опять магнит до берега и наблюдаю что там монетка есть с одной стороны а что с другой ага и с другой с двух сторон по монетке так с одной стороны копеечек по ходу 2010 года такая вот монеточка а с другой стороны Ого, не вырваш. копеечка 2010 года протянул еще раз закинул вытаскиваю и наблюдаю что еще есть монет. Пятачок 2008 года и пятачок 2004 года. Еще вот таких две монетки за один раз. Сейчас проверю, что с другой стороны. Ничего не может Все не, не Еще раз вытащил магнит и дал еще монеточку. Копеечка 2012 года. Такая вот находочка. А у меня еще одна монеточка. копеечка 2011 года. Вытаскиваю магнит до берега, вытаскиваю, бачу, еще одна монеточка есть на магните висит. Что у нас за монеточка? 5 копеечек 2010 года. Дотаскиваю магнит до берега и опять наблюдаю, что на магните пачка монет. 5 копеечек 2011 года, 5 копеечек 2010 года. Пять копеечек 2011 года. Это у Копеечка, наверное, 2009 года. Пять копеечек 2009 года. Такие вот, за раз выдало 5 монеток. Доложу поисковый магнит до берега. Наблюдаю, что там монеточка. Такая вот. Монеточка. 2008 год. Копеечка. затаскиваю магнит и наблюдаю, что еще на нем есть монеточка. Такая вот. Две копеечки. 2008 года. Такая вот монетка. Ну что, под водами нашего сегодняшнего поиска магнитов. 66 монет. В каждом рядку по 10 монет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так в каждом рядку по 10 монет. 66 монет найдено поисковым магнитом. Каждый не хочет показывать. Вот это дуже багато времени займу. Все видео вы бачили. Таку вот блсинку дало. Грузок такий выдал. Такие вот находочки, пластины и банка. С догнетушителя. Такая вот штучка. Плюс лиска с крючком подцепил там штука от ну шо подписывайтесь на наш канал ставьте лайки попачимось на следующем то ли копе то ли в <laughs> магнитоводу ну, конечно я такого и не ожидал 66 монет на одном месте